И я представлюсь, Надежда Наговицына, координатор Единого ресурсного центра. Очень рада находиться здесь, и я думаю, что мы сегодня найдем очень много полезного, узнаем и получим очень много полезного, нужного и ресурсного. Вот. И давайте мы, как говорится, начнем. У нас на ярмарке социальных проектов сегодня представлены в онлайн-режиме 3 проекта. И в живом формате здесь у нас на площадке Единого ресурсного центра будут представлены еще 3 проекта. Вот. И сегодня география у нас такая, что у нас представлен полюс холода, Верхоянский улус, где была зарегистрирована самая низкая температура в мире. У нас представлен Среднеколымский улус, это колымская группа улусов, Средний Колыма, Верхний Колыма и Нижний Колыма. Есть у нас удивительная северная река Колыма, вот как раз это там. Наслышаны. Да, Анабарский улус – это просторы, это Алмаза Анабара, это интересный такой тоже Долгано-Эвенкийский национальный улус. У нас есть Жиганский национальный Эвенкийский улус, будет представлен Момский улус и Абыйский улус. То есть вот такая вот у нас сегодня интересная география. И мы сейчас предоставляем слово. Как мы будем работать? Коротко, да? Мы вам предоставляем 5 минут, но не более 7 минут, а вы представляете свой проект. Желательно, чтобы это был проект, который вы хотите развить. Это может быть и проект, который вы реализовали, или сейчас реализуете, или хотите реализовать. У вас есть идея, проект, и вам нужны какие-либо ресурсы, советы, рекомендации. Вы представляете свой проект, может быть, даже идею, да? И наша задача, конечно, подсказать и, как говорится, ресурсно поднять вашу идею или проект. И первым у нас выступает Екатерина Васильевна Наговицына из Верхоянского улуса вместе с Айтариной Дмитриевной Шадриной. Это такая активная группа, инициативная группа. Очень много у них регалий, но мы сейчас не будем об этом говорить. Мы скажем, что это действительно настоящие лидеры, ресурсные люди Арктики. Пожалуйста, у них проект, да, у них проект «По зову сердца матери солдата», и мы предоставляем вам слово. Надежда Моисеевна, Алексей Матвеев, мы рады приветствовать вас и всех участников итогового мероприятия ресурсного центра поддержки и поздравляем всех с такой платформой, где можно обменяться мнениями, и сегодня мы хотим тоже получить советы. Наш проект, в прошлом году начали наш проект «По зову сердца матери солдата», посвященный 75-летию Великой Победы и столетию лейтенанта, командира батареи 14-го минометного полка 33-й минометной бригады, 2-й гвардейской артиллерийской дивизии резерва главнокомандования Южного фронта, начальника разведки дивизиона 38-й минометной бригады, кавалера ордена Красной Звезды, кавалера ордена Отечественной войны первой степени, уроженца села Дулгалах Верхоянского района Слепцова Христофора Михайловича Элля. Основными направлениями нашего проекта были это издание книг «Воины-учителя», дополненная книга «Память», «Юэлерге Сюппетой Дебюль» книга и книга «Альбом» Христофора Михайловича Слепцова Элля. На сегодняшний день эти книги все изданы. В прошлом году мы провели презентации этих книг, и в этом году в начале года тоже провели презентации данных книг. Второе направление было это установление мемориальной стелы воинам-верхоянцам и бюста Христофора Михайловича Слепцова Элля в районном центре Верхоянского района в поселке Батагай. Наши мемориальную стелу и бюст установили, торжественно открыли 3 сентября 2020 года. И дальше у нас третье направление, которое мы не смогли в прошлом году реализовать в связи с пандемией, это выездное мероприятие к месту захоронения нашего Слепцова Христофора Михайловича Элля в город Кибертай Литовской Республики для проведения церемониального обряда воссоединения с родной землей Верхояния. И также параллельно с этим выездом мы разработали маршрут с посещением города Торжок, где у нас захоронен тоже наш земляк Дмитрий Николаевич Попов, участник Великой Отечественной войны. В тот момент у нас на сегодняшний день проведены работы по разработке маршрута, дорожные карты данного маршрута обговорены, и у нас полностью ведется переписка с подспредством в городе Республики Саха-Якутия, в городе Москве, в городе Санкт-Петербурге, в Калининграде. Также отдельно мы все моменты обговорили и с городом Торжок, с администрацией города, с управой. Также
мы уже переговорили с городом Кибертай Вилковижского района Литовской Республики, провели работы с МВД Российской Федерации. Официально нами были направлены письма и велись переговоры с МИДом для возможности выезда делегации нашего района в Литовскую Республику. Также у нас был и второй вариант разработан в случае невозможности выезда в Литовскую Республику. На тот момент мы имели только официальную одну информацию Министерства внутренних дел Российской Федерации о том, что наш Христофор Михайлович Лепцов захоронен в городе Кибертае. Город Кибертай на тот момент, на март месяц прошлого года, данную информацию, к сожалению, не подтвердил, в связи с чем мы провели работы с Министерством внутренних дел Российской Федерации, совместно с нашим военкоматом и с нашими активистами. И вот мы узнали прекрасную новость о том, что имя нашего героя занесли в мемориальную доску в городе Кибертай. И теперь мы имеем все уже полные обоснования для выезда в город Кибертай. И также по второму варианту, если в случае закрытия границ России с Литвой, да, мы обговорили моменты с представительствами Литовской Республики в городе Калининграде, и, в принципе, в городе Калининграде тоже мы могли бы провести церемониально-обрядовые мероприятия по воссоединению земли. Также в ходе выездных мероприятий у нас была разработана отдельная программа для каждых целевых групп. У нас 4 целевые группы. Это группа старшеклассники, молодежь, которая с нами должна была выехать, и студенты, которые у нас обучаются в центральных городах России. И по воспитанию подрастающего поколения на примере ярких героев-земляков, профессиональное самоопределение старшеклассников. Мы планировали, что будем проводить и профориентационные мероприятия совместно с данным проектом. Для ветеранов мы планировали установление дружеских отношений с общественными ветеранскими организациями других регионов. Мы в Санкт-Петербурге, в городе Торжок, с Москвой по этому плану, в принципе, переговорили. Потом у нас основная группа – это главы муниципальных образований и депутаты. Для них мы разработали отдельную программу. Это прохождение курсов повышения квалификации, участие в заседаниях Государственной Думы, встреча в Совете Федерации. С сенаторами тоже вот эти моменты мы обговорили. И по обмену опытом по реализации федерального закона 131 и вообще по агрокомплексу, развитию агрокомплекса. Санкт-Петербург тоже, кстати, хорошие варианты предлагал. Мы эти варианты все программно, полностью по времени, по дате у нас было на тот момент все определено. И данное мероприятие должно иметь историческую ценность в целях повышения имиджа нашего района. Также еще у нас в городе Москве имеется улица Верхоянская, с которой мы сотрудничаем с 2017 года. На улице Верхоянская это управа Бабушкинского района, с ними тоже все переговорили. У нас должны были пройти еще определенные мероприятия на базе библиотеки, которая находится на территории улицы Верхоянская в городе Москве. И на сегодняшний день мы все равно имеем ощущение того, что мы данный проект не докончили и планируем это все равно осуществить те мероприятия, которые мы планировали для наших целевых групп, все это осуществить наше выездное мероприятие, подвести итоги. И данное мероприятие у нас, данный проект мы, женщины, взяли на себя и назвали проект «По зову сердца матери солдата». По Христофору Михайловича Слепцова воспитывала одинокая женщина, она была слепая и немая, и до 1986 года она стояла у ворот своего двора и ждала своего сына. Она до конца не верила, что он погиб. И вот она, так как она была немая, да, и плохо говорила, и она дала вот Элле как псевдоним своему сыну, да. Мы хотели в памяти своих
земляков, участников Великой Отечественной войны осуществить данное выездное мероприятие. Верхоянский район у нас расположен очень далеко, и в транспортном отношении, в отношении стоимости авиабилетов, это, конечно, затратно, да, но в прошлом году до пандемии у нас были билеты на руках, потому что мы все закупили раньше со всеми этими скидками, пользуясь субсидированные авиабилеты, все у нас это было приобретено. Но и кто-то в отпусках, кто-то командировки. Но в связи с пандемией все это у нас остановилось. Кое-как мы доводим еще некоторые моменты по возврату данных авиабилетов. И субсидированные авиабилеты, они, к сожалению, очень плохо возвращаются. И у всех у нас имеется чувство недосказанности, можно сказать, недоконченности по данной программе. И в следующем, вот в 2020 году запланирован был республиканский национальный праздник Исэ-Холомхо в городе Алекминске. В Алекминске у нас захоронен тоже участник Великой Отечественной войны, наш земляк Илья Николаевич Попов, и тоже установление мемориальной доски, выезд к могиле и Николаевича, все это у нас тоже было запланировано в рамках данного маршрута. То есть одним выездом мы должны были охватить несколько мероприятий, несколько моментов. И сейчас мы планируем, вот в этом году как раз намечается осенью съезд женщин, и к этому с выездом на этот съезд, с прицелом на то, что в конце мы будем участвовать на данном съезде, мы хотим запланировать, планируем проведение, реализацию до конца вот этого проекта именно на сентябрь месяц. Угу. Ну, коротко так. Благодарим. Ага. Спасибо за внимание. Ага. Спасибо большое. Очень трогательная история, конечно. Я еще вчера как раз посетил музей в Якутске, где есть зал, который посвящен местным жителям, которые отправлялись на Великую Отечественную войну. И там, конечно, потрясающе. Есть тоже целая галерея стендов про таких вот матерей, которые не знали до конца, кто из их детей погиб на войне, и ждали до своих последних дней. Вот. А многие при получении, как дурную весть, сжигали треуголки, справки о том, что их дети погибли, впоследствии не могли получить никакие компенсации в связи с тем, что погибли их дети. Вот. И там, конечно, очень чувственная эта галерея стендов, потому что такая квинтэссенция именно про матерей, такой достаточно редкий угол зрения, да, вот на эти печальные события. А он как раз очень трогательный, очень располагает зрителей, да, к тому, чтобы в эту историю погружаться. Конечно, такое все. А я правильно понимаю, учитывая даты в календарном плане, что у вас проект, в общем-то, реализован, да, и на него было получено финансирование. Я так понимаю, что это долгосрочный, видимо, был проект, да, по 1,5 года? По финансированию книги у нас издавались за счет бюджета муниципальных образований поселений силами самих глав, да? Например, Дулгалахский наслег, это финансировала администрация Дулгалахского наслега 2 книги, и 2 книги у нас на уровне района, то есть муниципального образования района, мы из своего бюджета издали эти книги. По стелле, по бюсту, это тоже из муниципального бюджета, никакого республиканского бюджета, к сожалению, нет. Мы участвовали в прошлом году в конкурсе грантов, но, к сожалению, мы не получили. То, что авиабилеты каждый получал, каждый приобретал за свой счет, потому что мы с каждым отдельно, долго, упорно вели переговоры. И в итоге у нас было по списку 48 человек, это включая и детей, и взрослых, например, да, и с каждым отдельно мы переговорили, и каждый сам самостоятельно из чувства патриотизма, из чувства гордости за свой район, за своих земляков, наши люди сами приобретали билеты.
Да, они были готовы к тому, чтобы, невзирая на то, что мы расположены так далеко, на то, что у нас сын потрясающий, да, они были готовы. Ну, в принципе, мы все уже, билеты были у нас на руках туда и обратно полностью. До Калининграда, до Питера, до Торжка, автобус арендовали, такси арендовали, все это было. Но пандемия внесла свои коррективы, и, к сожалению, вот. Ну, вы матери героини, конечно, такое провернуть. Знаете, какая есть история? То есть вы на грант писали заявку, да, но его не получили. Есть такая тенденция, да, вот говорят про топ ошибок. Вот есть такой топ. Очень часто и всякие общественники говорят, и просто жители, что вот, ну, не знаю, есть там острая проблема, что дети сидят в телефонах в квартирах и не занимаются спортом. Вот. И люди говорят, постройте нам за бюджетные деньги детскую спортивную площадку. И дети выйдут, значит, из квартиры, пойдут туда заниматься, играть, заниматься спортом, и будут здоровы. Вот. И строят такую площадку за миллион рублей. Она год стоит пустая, а дети так и не приходят. Второй год стоит пустая, а дети продолжают сидеть в телефонах дома. Вот. Или популярная ситуация, что вот подростки не общаются друг с другом, они ходят по дворам, они сидят по подъездам, они в городах тусят в ресторанных двориках, торговых комплексах. Вот постройте нам, не знаю, там, дом молодежи, коворкинг, и тогда они будут все заниматься там чем-то благородным, чем-то позитивным, они будут склоняться где попало. И дом молодежи такой строят, а он пустой, и никто туда не ходит почему-то тусить, и почему-то подростков там нет. То есть прелесть социального проектирования, что вот это вот органически сложившаяся социальная проблема, она как раз и провоцирует людей, чтобы у них появилась социальная инициатива эту проблему решать. То есть, когда проблема острая, нам что-то хочется вписаться, да, и пока не забыли все о том, что наши односельчане воевали и большой вклад внесли в победу, да, вот нам хочется, правда, напомнить, нам хочется, чтобы об этом, правда, не забыли, потому что есть в этом социальная значимость, потому что это социальная проблема тогда, когда она касается каждого представителя целевой группы, да, социальной. И ведь действительно это важно каждому жителю поселка, потому что он чувствует свою сопричастность с поселком, потому что это важно детям, что они не весь где родились, на малой земле, в какой-то деревне, а что это земля героев, на минуточку, да, о которой в Москве знают и улицу назвали, и есть такие вот большие победители, о которых вот даже в другой стране упомянуты на стеле их имя и фамилия. Конечно, это важно. Вот, но когда проект описывают или рассказывают вот так вот, знаете, инфраструктурно, что вот мы не помним о своих предках-победителях, подростки уже путают войну 812 года и 41-45 годов, а вот мы прибьем к стене памятную доску и сразу все вспомнят. Или мы поставим стелу и сразу сохраним память. Но эта память материальная в этих инфраструктурных объектах, вот она только там и сохраняется. А вот память человеческая, она передается какими-то сложными социальными технологиями. Вот Еремей сегодня выступал, да, на предыдущей нашей, так сказать, секции. Ведь он вывозит подростков и молодежь в сезон летом в лагерь, а лагерь не в поселке, а нарочно вывозит их куда-то в поле, разбивает там палатку, на 3 месяца в палатке с оленями закрывает этих подростков с их бабушками и прабабушками, чтобы они в этих закрытых условиях наконец могли пообщаться и одни другим передать ремесла, быт, погрузить в этот быт, погрузить в эту атмосферу, как раньше жили, как тусили, о чем говорили и что делали. То есть можно было бы это описать, наверное, просто. Книжку написать и издать. Наши традиционные круговые танцы, ремесла и виды искусства. Да? Кто бы читал из этих подростков потом эту книгу. Можно, наверное, было бы сделать урок в школе, внеклассный какой-нибудь, дополнительный классный час. Но зацепило бы это детей-подростков? Наверное, нет. Наверное, нужно чуть более интерактивно, современно, с погружением.
Вот, и исходя из вашей сметы, из того, как у вас это написано, вот складывается вот такое ощущение, что сверхзадача – это вот установка памятной доски одной, второй и издание книг. А прелесть в том, что наладятся социальные связи, а социальные связи это и есть, когда поколение живущее, да, или поколение взрослых людей передает эту историческую память молодому поколению. А для этого нужны какие-то что? Мероприятия, нужны какие-то технологии, нужно понять, посредством чего произойдет этот обмен, почему одним станет интересно вдруг услышать про войну, про которую, в общем, им слушать почему-то неинтересно. И это не из-за памятника точно, и не из-за доски, и точно не из-за книг, потому что книги сегодня читают мало. Все, и взрослые тоже, а подростки, молодежь читают архимало. Просто потому что это так. Это не плохо, не хорошо, это объективная, опять-таки, информация. Читают маленькие посты в социальных сетях, и то один абзац, 4 уже не читают. Вот, поэтому про героев и про войну, наверное, они бы читали, но очень мало, один абзац. Слушали, но, наверное, в каком-то необычном формате. Наверное, слушали бы бабушек-прабабушек, но в какой-то невероятной обстановке погружения. Не знаю, тут везде по-разному, у каждого есть свое уникальное решение, как подступиться к этой очень сложной проблеме. Но, когда вы рассказываете своими словами то, что вы сделали, это кажется просто невероятным. Потому что если почти там 50 жителей вашего поселка за свои деньги купили билеты, чтобы поехать на другой конец страны, в то место, где погибли их односельчане за победу, то это просто космос. И это значит, что, не знаю, что вы сделали за чудеса, но это значит, что у жителей вашего поселка эта память почему-то сохраняется, раз там есть дети, и она почему-то бьет ключом. Потому что в сегодняшнее современное время вот вытащить за это людей куда-то, это просто космос, это просто высший пилотаж. Поэтому я подразумеваю, что то, что есть в жизни, это архигениально, это космос, и вы явно делаете какие-то волшебные инъекции, а то, что вы положили на бумагу, вы на бумагу положили только вот эту вот сухую инфраструктуру, только номенклатуру, какие услуги и товары вам необходимо купить и что вы сделаете. То есть какие-то материальные, да, результаты. А очень хочется вот как раз именно вот эти вот человеческие вещи в социальном проекте, ваши заявки увидеть. Потому что социальный проект – это про людей, социум, про людей. Проблему людей решают другие люди, да, и этим становится лучше. И надо понять, результатом не может быть социального проекта установка стеллы, 2 досок и издание книг. Результат качественный должен быть у людей. Жизнь жителей вашего поселка на вашей территории, что у них изменилось в лучшую сторону. Они раньше уезжали, потому что думали, что там не круто, а круто в Якутске. Не знаю, из пальца фантазирую. Они раньше не берегли то, что осталось исторического наследия в поселке, потому что не видели в нем ценности. Ну, есть и есть, а что такое? Да? Вот. Они знали, что улица названа именем вот этого Эля, да, но они на ней живут и не отдают себе отчет и ценность, кто это вообще такой был. Ну, назван и назван. Вот. Они не берегут инфраструктуру поселка. Они могут пинать, плевать, не знаю, не берегут, да? А если знать историю, если понять, что ты имеешь к этому отношение, если почувствовать свою к этому сопричастность, тогда ты становишься членом сообщества, группы, да, и тогда ты уже относишься ко всему по-другому. И это тебя самого взращивает, и тем самым твое качество жизни повышает. Тебе уже здесь хорошо, потому что за это воевали, положили жизни. Из этого места вышли такие большие люди, о которых написали даже в Литовской Республике, в камне высекли, да? Значит, и я могу. Вот. Про нас говорят в Санкт-Петербурге, Москве, бла-бла-бла. Значит, у нас не просто какой-то поселок, а у нас, в общем-то, стоящее место, да? И мы тоже можем делать стоящие вещи.
Вот, потом я так подразумеваю, что все-таки интернет-связь у вас есть, да? И на самом деле это все, что я говорю, это в любом случае субъективное, да, мое мнение. У нас нет объективных точек зрения. Но я, правда, хорошо понимаю про современное поколение Z, что они воспринимают, как им говорить. Я просто допускаю, что ваши подростки и молодежь могут быть чуть-чуть другие, да, в силу своей специфики проживания. Я просто не знаю. Я вижу, что у вас там приличное пространство, жалюзи на окнах, но вижу, что у вас там вполне себе такая европейская Россия. У вас интернет есть, вы у компьютера сидите. Вот. Я подразумеваю, что у вас там вообще, значит, есть какой-нибудь из G интернетов, и, наверное, у подростков есть смартфоны. И, наверное, тенденции мировые их тоже захватили в этой связи. И я подразумеваю, что подросткам было бы интереснее, круче, более залихватско выйти в формате интернет-видеоконференции с подростками с Верхоламской улицы в Москве, которых соберут в модной современной библиотеке московской, и с ними поболтать в видеочате. А может быть, болтать регулярно, каждый месяц, каждую неделю, не знаю. А может быть, московские станут чуть-чуть наставниками ваших. А может быть, московские расскажут о жизни на Волоколамской улице. Правильно говорю? Волоколамской улице Верхоянской. Верхоянцам, а верхоянцы расскажут людям, которые придут в библиотеку на имени их улицы, о том, в честь вообще кого и что за место названа их улица. Да? И тогда будет человеческая коммуникация. И тогда и у этих жизнь чуть поменяется в голове, что самое сложное. И мне кажется, что этот формат просто, который не стоит ни копейки, он стоит организации и мотивации людей первый раз в это поиграть. Что он больше зайдет, он в голове, этот месседж у ребят отложится. А вот если вы скажете, что вы издали 3 книги, и подростки их будут читать, и тогда они будут помнить, то, к сожалению, я про себя подумаю, что не будут помнить, а главное, не будут читать. Более того, даже в методичке фонда президентских грантов написано, что есть, там вот мы сегодня, я презентацию не стал с молодежи, запрет на статьи расходов, да, на что нельзя тратить деньги. И там есть статья расходов издания книг. В скобочках, если этим ограничивается проект, деятельность проекта. А исходя именно из документа, который вы сейчас нам листали, да, в виде слайдов, вот ваш проект на документе ограничивается изданием, установкой, изготовлением, да? А вот как раз про изменения качественные, социальные, человеческие у вас ничего. Хотя я понимаю, что в жизни очень много. Поэтому вот просто концептуально нужно развернуть в другой угол то, что вы кладете на бумагу. Потому что если на бумаге будет написано так, как вы это рассказываете, что ваша какая-то неимоверная работа, вы сказали, что вы их долбали и с ними очень долго работали, общались. Ну как это было? Да. Что вы с ними делали? Встречи, посиделки, за чашкой чая, показывали им фотки. Я не знаю, что вы с ними делали. Ну это 50 человек за свои деньги отправить, это вы должны были потрудиться. Так вот это нужно описывать. В этом вы выстраиваете социальные связи. Это не может сделать за вас ни муниципальная власть, ни правительство республики. Это может быть только инициативный человек на земле. Да? И тогда стелла, плита и книги, это станет ну, вот, дополнительными какими-то материальными вещами, которые появятся в результате этих больших социальных, то есть человеческих преобразований. Вы понимаете, про что топлю? Да, я понимаю, да, но хочу добавить. Во-первых, у нас интернет имеется только в администрациях района, администрациях поселений с ограниченным доступом. К Zoom мы подключаемся с определенным трафиком, с определенным ограниченным временем. Конечно, вариант подключения через Zoom, через ну, такие средства общения, через смартфоны и так далее, оно тоже у нас имеется, да? Но, к сожалению, у нас еще имеется еще и часовой пояс, плюс 7 часов с Москвой, да? Это уже ночь у нас, день в Москве или наоборот, то есть такие моменты тоже имеются. Потом по интернету оно у нас нестабильное, у нас имеются сотовые операторы, но даже разговаривать, алло, прием или привет, как дела, отправить смс, это тоже проблематично.
Далее, по книгам, издание книг и вообще подготовка к изданию книг – это тоже очень трудоемкое дело, в котором мы работали очень долго над этими книгами. К сожалению, вообще, да, издание книг – это тоже дорогое удовольствие, но что написано, оно остается из поколения в поколение. Все равно издание книг, оно никак не может замениться ничем, например. Оно должно издаваться, оно должно быть. У нас историческая ценность, она на бумагах и так далее, оно должно все равно сохраниться, тем более, как Якутия самая читающая республика, да, самый читающий регион республики, и мы еще отдаленные товарищи, еще более читающие товарищи, да, и книги у нас, вообще над этими книгами работала очень большая коллегия, комиссия, очень долго обрабатывались материалы, там все материалы про наших дедушек, бабушек, про все имеется. И даже, да, она остается как семейная реликвия, и количество, то, что мы, из-за того, что у нас денег нет, деньги – это основная проблема. Выбивание денег – это тоже вообще другая тема, да, чтобы издать эти книги. И эти книги, оно в количестве 100 экземпляров, 500 экземпляров, их все равно не хватает. Оно у нас все равно всегда в ограниченном количестве. Мы пытаемся еще через как-то вспомнить наши библиотеки. Дальше, по переговорам с Литовской, с Калининградом, с Москвой и так далее, тогда мы в проекте прилаживаем все письма, переписки, которые мы вели с нашими городами, например, да? Ага, хорошо, приложим. С каждым отдельно мы обговорили по выезду, например, для людей, которые находятся за полярным кругом, выезд куда-то в свет, увидеть что-то в реальности, почувствовать землю, по которой, например, Красная площадь, да? У нас не все люди, не все жители нашего района, не все дети были в Москве, например. Ага. И то, что человек должен он осознавать, когда человек видит другие города, видит другое пространство, он же все равно развивается. Он стремится узнать что-то, осознает ценность. Вот по этой земле ходил наш земляк, он завоевал вот это, здесь были вот такие войны и так далее. У нас очень много было экскурсионных маршрутов. Далее, Верхоянский район, он исторически работает с Российским императорским географическим обществом. Я вот еще не добавила, да? У нас еще были переговоры с РГУ, которые находятся и в городе Санкт-Петербурге. У нас должны были еще отдельно пройти совещание по нашему полюсу холода, например, да, в связи с этим выездом. У нас один выезд мы запланировали с охватом всех наших направлений, да, и оно должно было послужить для социально-экономического развития нашего района. Для детей, дети, например, они не видели вузы Москвы, например, вузы Санкт-Петербурга тоже никогда не видели, и мы хотели, чтобы они воочию увидели, воочию познакомились, поговорили с земляками, там прошли, мы планировали еще, что встречи студентов и конкретно на местах обучения, как они живут, как обучаются, узнать предварительно, что это хотя бы часть детей, да, более активных детей, если бы она была с нами, участвовали в данном проекте, и далее они могли бы передать все свои знания, то есть установить свои тоже контакты общения и так далее, да, передать своим ровесникам. И у нас была бы цепочка, которая она бы продолжалась. Ага, и то, что, да, действительно, по материальной части, конечно, материальную часть все там написали, по материальной части книги, стеллы и так далее, мы все закончили, все это реализовали, все это закончили, и теперь у нас остается вот выездное социальное направление. Ага, по вашим советам, спасибо за советы, мы изменим, да, внесем изменения, внесем коррективы по улучшению качества жизни, по историческим ценностям, сопричастности каждого, да, и воспитательную часть. Вот это все распишем. Ага, но, конечно, нулевой, все равно смета расходов она будет, и то, что мы хотели, да, установить в городах мемориальные доски, например, это, конечно, как дополнительные включим. Ага. Ваши замечания примем.
И сделаем. У нас еще были в плане заключения, подписания соглашений с теми городами, с которыми мы будем обрабатывать, но это уже было, тоже проекты соглашений тоже мы должны были приложить. Главное, чтобы вы понимали, потому что моя-то сейчас к вам посыл, он очень прикладной. Мне очень хочется, чтобы вы на поездку, которая сейчас может состояться, получили грантовые деньги, а не тратили свои. И взяли самых талантливых, кто хочет, а не тех, у кого есть деньги. Поэтому я вам уже несколько комплиментов отвесил, что вы делаете что-то космическое. Просто я все, что вам советую, только для того, чтобы это вписалось в формат заявки, который требует грантодатель, да, чтобы вы наверняка получили финансирование. Да. Вот опять-таки мои советы про заявку как документ, чтобы получить деньги, а не в меньшей степени про вашу очень талантливую, очень крутую и, правда, какую-то душевную до слез деятельность. Вот. И в этой связи поймите еще раз, что есть определенный вот этот язык социальных проектов, на котором мы договорились общаться в этой грантовой политике, и есть установленный вот этот формат социального проекта, да, и нужно для себя вот еще очень тоже важно понять, ведь проекты, мы говорили, они есть везде, да, как ограниченный какой-то комплекс мероприятий, у которых есть ограничения по ресурсам, времени, задачи, цели, все понятно. Но ведь если вы бы обратились за грантом в военно-историческое общество РГИУ, да, в Москву, то вы бы писали своей целью сохранение исторической памяти, и, возможно, для этого нужно издать книгу, чтобы ее просто зафиксировать. И военно-историческое общество могло бы на это дать 1 миллион, 1,5, 2, 3, для того, чтобы вы провели подготовительную исследовательскую работу, всех опросили, записали интервью, нашли фотографии, оцифровали. Это отвечает концепции этого конкурса военно-исторического общества. Если бы вы подавали заявку на грант Министерства культуры, и этот конкурс был бы тоже профильный на сохранение культурного наследия, это отраслевой, про культуру, про историю, да, и там бы вы издавали в результате книги, то там ничего не нужно писать про людей, про изменения у них в голове, в душе, в сердце, в качестве жизни. Достаточно того, чтобы сохранить культуру через написание книги и установку стеллы. Вообще можно только на стеллу было и писать смету в Минкульт. Но мы сейчас прежде всего говорим про грант Фонда президентских грантов, про грант Росмолодежи, то есть про гранты, которые дают на реализацию социальных проектов. А социальный проект – это не культурный, не исторический. Это проект социальный, про то, что в результате реализации проекта улучшится качество жизни людей, социальный. Не просто память сохранима книжка будет, да, не просто никогда не сотрется, да, эта история, она будет высечена в камне и установлена, да. У людей что изменится в период реализации вашего проекта, у конкретного количества людей. Вот было плохо, вы придумали, за год реализовали, и у этих же стало чем-то лучше. И если люди отдельно, а книжки напечатали, стелла установилась отдельно, и это следует из бумаги, то это просто не в эти ворота. Да? Языком сегодняшних шуток это просто вот другое озеро и другие утки. Да? И нужно просто понимать, на какой конкурс, как мы должны формировать свой проект. Да? Если от нас требует социальный проект, то все, что я вам говорю, это именно те вещи, которые придадут ему вот этот вот социальный эффект. Понимаете? Мои советы, они не про суть. Суть у вас очень добрая и готов всеми руками вам помогать. Да? Мои все посылы к вам, советы, они носят формальный характер. Как это уложить на бумаге так, чтобы это отвечало формальным требованиям, и на это можно было рекомендовать грант. Потому что очень хочется, чтобы он у вас был. То есть в зависимости от да. задачи, если все материальное, в смысле все книги, все малые архитектурные формы, стеллы и доски вы уже установили за муниципальный бюджет, то тогда думайте в целом про социальный именно проект, чтобы дальше вывозить людей, приглашать к себе людей, не знаю, экспертов приглашать к себе, да? Вот. Если у вас есть потребность еще что-то установить фундаментальное, да,
то, может быть, нужно посмотреть в том числе и на гранты Министерства культуры, может быть, и региональные у вас тут есть Минкульт, да? Когда речь идет не о социальных проектах, а о проектах культурологического склада, культурного, исторического, да? Потому что, опять-таки, на грант на социальный проект это не целево тратить деньги на то, чтобы ставить там закладные камни, доски и все прочее. Это даже не рекомендуется, опять-таки, в положении, потому что это требует дополнительных согласований, и, как правило, в рамках грантовых кампаний такие проекты не поддерживаются. Поэтому вот я вам сейчас накидываю только очень формальные. Не принимайте мои слова прямо к вашей деятельности, не только про бумагу, чтобы было больше шансов и поменьше времени ушло на то, чтобы получить дополнительное финансирование. Понимаете, про что топлю я вам? Понятно. По социальным проектам. Хорошо. Спасибо, коллеги. Это был Верхоянский. Спасибо, пишите, если уникальным, что. интересным На связи. проектом. У нас на связи сейчас появляется Наталья Алексеевна Спиридонова. Наталья Алексеевна из Анабарского улуса, Долгано-Венкийский национальный улус. Наталья Алексеевна, на связи ли вы? Дайте знать, пожалуйста. Добрый день, Ольга Анатольевна, Алексей Матвеев. Я представляю Анабарский улус, Спиридонова Наталья Алексеевна. Я немножко ознакомлю про Анабарский улус. Он расположен на крайнем севере Республики Саха, между 71 и 76 годами широты. Наш граничит Булунским, Оленевским улусами, Хатанским районом Таймырского национального округа. Так, в улусе проживает 3757 человек. В основном это долгане, которые живут в поселке Урюмка, единственный поселок, компактно проживающий долганами. В Саскалахе живут эвены. Саскалах находится от города Якутска наземным путем 2621 километр, водным путем 2855 километров, воздушным путем 2285. Наш улус в основном занимается сельским хозяйством. Также работает у нас алмазно-добывающая промышленность АО «Алмазы Анабара». В улусе создана НКО «Якутская община Урюмкюн», которая зарегистрировалась в 2017 году как некоммерческая организация. Первый грант получили в 2018 году за проект «Живи мой поселок». Мы получили грант от Министерства охраны природы республики на 80 тысяч рублей как эковолонтеры за реализацию проекта «Живи мой поселок». В этом гранте мы использовали установку экопанорамы «Я люблю Саскалах», также работа по благоустройству поселка пожилым людям, инвалидам, по уборке территории. Это летом от мусора, от снега, когда заметет пурга, от снега тоже мы убираем, помогаем людям. Также доставляем лед для питья и выписываем газету, на районную газету наоборот, помогаем собирать детей из малоимущих семей во время акции «Собери школу». Принимаем активное участие в проводимых мероприятиях улуса. Также проводим отдельные елки для пенсионеров и для инвалидов. Финансовую помощь нам оказывает софинансирование администрации Анабарского улуса во главе Семенова Ивана Ивановича. В 2019 году год театр составили проект «Кукольный театр. Сказка Анабара». Этот проект полностью финансировал администрация улуса. Мы получили на нее 350 тысяч рублей и начали шить кукольные персонажи своими руками. И также сделали кукольные персонажи, которые на деревянных опорах. Также этот кукольный театр презентовали в 2019 году и посетили с этими куклами для инвалидов, старожилам. Также с этими куклами мы посетили детские сады, начальные классы и начальные классы в школах.
Также вот на эти деньги мы построили, ну, изготовили скамейку любви и верности, презентовали открытие этой скамейки «Любовь и верности» ко дню семьи 15 мая. Я почему в это говорю? Потому что у нас поселок очень горнистый, мы в основном на горах живем. Люди из нижнего поселка выходят на средний поселок, и заодно на этих скамейках они садятся, немножко отдыхают. И дети, у которых это стоит скамейка «Любовь и верность», асфальтирована, и прогулочными колясками дети ходят, ну, семья ходит там, отдыхает. Так. Для того, чтобы разбудить наш народ северный со своим менталитетом, очень медленно, но тихо мы просыпаемся. Мы занимаемся в основном творческими, ищем творческие таланты для рисования, для шитья. Открыли бизнес-инкубатор для шитья, который вы видите на картинах. Эти костюмы все шились. И, ну, родители, и они помогают детям также проходить азы искусства бисера. В основном у нас занимается бисероплетением и также шитьем из меховых одежд. Вот мы открыли, сделали презентацию, вот как вы смотрите, видели на картинках. Каждый человек, который переезжает в наш улус, обязательно на этой стеле, это панораме сфотается, и они, ну, это, на этом стеле они в основном сфотаются. Дети ходят в детский сад и начальные классы специально проводят на этой стеле свои знания по дикорастущим и растущим растениям. И возле скамеечки там они сидят, и в это время они кто рисуют, кто на этом асфальтированном дорожке мелом рисует, кто с акварели рисует. Вот это мы хотим с маленьких лет, чтобы дети свою родину любили. Все, спасибо за внимание. Это у нас уже реализованный проект. Спасибо большое. Очень вдохновенно. У вас такая замечательная презентация. Мы вот с Надеждой Моисеевной сидим и залипли в мониторы, просто любуемся тем, как у вас красивые, какие у вас красивые, энергичные жители. Ну, я так понимаю, что проект реализован, да, у вас, и многое, о чем вы сказали, это такая текущая деятельность, да, общественной организации, вообще актива поселения. Вот. Это, конечно, очень здорово и круто, но учитывая, что, как сегодня уже в тренде говорить сегодняшнего дня, такой колоссальный бюджет, да, ждет инициатив, а вы такие мощные, крутые уже с опытом, то, конечно, я думаю, что ваша заявка на конкурс фонда президентских грантов до 15 марта поможет со статистикой республики достичь нужное количество, так сказать, победителей. Вот, учитывая, что вам есть что показать, да, у вас хороший опыт реализации уже есть. Вот, вы что-то планируете на ФПГ подавать? Да. Мы в прошлом году тоже на президентских грантах участвовали, но не набрали баллов, поэтому наш не прошел. Это был проект «Памятники наше будущее». Ну вот я услышала, что памятники не катюрятся, мы хотели установить стелу матери. У нас, как северные люди, у нас есть многодетные матери-герои. Мы хотели для них, ну, в смысле, как бы немножко сделать стелу с семенами, там, со своими, кто где работал, с фотографиями и с памятником. Но это у нас не прошло. Я знаю, что не прошло. Еще есть, да, это внутри поселка. Мы нашли место, договорились с алмазами Анабара, чтобы они нам отсыпали гравием на территории, вот нашли место со склада снега. И получить софинансирование, тем более, что у вас есть от алмазного производства уже софинансирование, наверняка оно достаточно внушительное, вы сможете получить там хороший балл. Ну вот, секрет таких проектов, такое есть в стране, да, когда небольшое поселение находит вот такой исторический, уникальный, как сейчас модно говорить, бренд, да, своего поселения. И благодаря этому жители вспоминают о том, какие герои жили на их земле,
и этому посвящают памятники, фестивали, туда приезжают из-за этих историй эксперты, интересующиеся люди там со страны и с мира. Вот у нас была такая история, но она вот прям тоже до слез, про село Боровлянка Алтайского края. Это не так далеко, да, так сказать, от вас. И в это село Боровлянка, Ну, ну там, я не да, помню, далеко. 1000 человек, ну, очень небольшое. Вот, и это далеко достаточно от Барнаула, туда сейчас не ходит ни один рейсовый автобус, там нет железнодорожной связи. Там нету даже аптечного сейчас пункта, но он и не нужен, там очень здоровые люди. Так вот, не так давно местные явно для себя вспомнили события Великой Отечественной войны, в общем, там не воевали на территории, да, этого места, но туда были эвакуированы в Алтайский край многие детские дома из Ленинграда. И как раз в село Боровлянка был эвакуирован дом малютки. Дом малютки – это дети до 5 лет с Васильевского острова, города Ленинграда. И туда их везли эшелоном 1 месяц, везли тяжело. За этот месяц половина всех эвакуированных детей погибли. Но там, по-моему, 80 их вывезли. Ну, где-то 30-40 доехали до Боровлянки. И представьте себе, что они там как-то обосновались, их там, конечно, никто не ждал. Их привезла туда одна юная нянечка, которой было тогда лет 18 в момент эвакуации, году в 43-м. Ну вот, и как-то их спасала там. Она искала им еду, местные жители сами были голодные, она их пыталась взращивать, пыталась приютить, жили в каких-то хлевах и бараках. Но до сегодняшних дней в Боровлянке остались вот те эвакуированные ленинградские малютки, которые я вот вам рассказываю, у меня все равно слезы на глазах, которые всю жизнь свою прожили в этой алтайской деревне и были эвакуированы из Ленинграда из-за войны, но Ленинград так никогда и не увидели. И это на самом деле такой стал вектор перезагрузки этой маленькой деревеньки, потому что они вспомнили, что вот осталось живых уже 4 ленинградца, да, малютки у них в деревне. Вот. Нянечка была жива. Она, по-моему, скончалась в прошлом году. Я был в этой деревне 2 года назад, и вот Крахмалева, это нянечка, которая вывезла эти 80 детей, а доехали 40, и она жизнь положила, чтобы они остались живы. Она была жива, ей было 90 с чем-то лет. И это вот просто был такой музей деревенский в ее избе, что к ней было постоянное паломничество. Но почему я стал об этом рассказывать? Что это могло остаться в истории. Об этом можно было написать в книжке, поставить на полку в краеведческом отделе библиотеки. Но школьников стали знакомить с этими бабушками. Не как открытый урок. Они стали им тоже помогать, как вы рассказывали, вести хозяйство, убирать снег, приходить к ним просто в гости пить чай. Этим бабушкам, бывшим малюткам стало очень тепло на душе, им стало хорошо, что они кому-то стали нужны, эта история кому-то стала важна. Вообразите себе, там нету алмазов, но местные жители скинулись и набрали 3 миллиона рублей на местный памятник. И они его поставили на старом сельском кладбище, где были недоехавшие похоронены эти малютки. Ну, то есть где-то 40 там трупов младенцев, да, было захоронено. Более того, вот уже сейчас туда стали приезжать вот эти вот бывшие малютки, которые уехали из деревни. И кто-то стал большим ученым, кто-то обосновался в Москве. Они услышали слух, что там эта история возрождается, они стали приезжать в Боровлянку, они стали писать книги, они стали помогать финансово. И сейчас, вот до чего это стало брендом просто этого поселения. Они открыли музей, они у фонда Тимченко получили грант на открытие местного музея. Их дети, у них есть, вот я почему у них был, между Санкт-Петербургом и малюсенькой Боровлянкой есть совместная культурная акция, когда дети из Ленинграда, Петербурга пишут письма этим 4 оставшимся бабушкам, а из Боровлянки дети, наоборот, связываются с Петербургом. То есть вот через эту странную маленькую историю в масштабе огромной победы уже связь между регионами. Мы привозили петербургских детей, школьников к ним. Они ездили в Петербург. То есть там жизнь закипела. И они издали сборник стихов. Современные жители Боровлянки стали стихи посвящать этой истории. И до чего дошло, что сейчас, это последняя нота, да, в этой бочке меда,
что памятник, который они открыли убиенным вот этим детям, он был на старом кладбище. А на старом кладбище уже никого не хоронят, оно закрыто. А им хочется, чтобы все гости деревни видели и знали эту славную их историю. И они собирают деньги уже на второй памятник, который будет открыт на центральной площади деревни. Вот для меня это космос. Вот. И в этой связи, почему я стал вам рассказывать этот пример, да? Что здесь прелесть-то не в том, что открыли памятник или стеллу, да? А что этот исторический повод, он обеспечил связь межрегиональную, обеспечил связь с покинувшими этот небольшой поселок бывшими жителями. Возвращаться стали, помогать стали, да? Связь появилась. Жители появился стимул к творчеству, да? То есть перезагрузка и развитие, улучшение качества жизни людей. Вот я к чему. Поэтому если сверхзадачей вашего проекта будет не просто установка памятника, да, этим многодетным матерям, а это потрясающий сюжет. Я вот рассказывал, что я был в музее, это просто аббревиации можно у этого стенда поставить рядом. Никакой интерактив тебе не нужен, достаточно просто увидеть фотографии просто этих матерей. Ну вот. Если будет сопутствовать открытию памятника вот эта вот человеческая работа, да, когда в это будут задействованы жители деревни, может быть, это будет маленький Том Сойер Фест, да, когда вы сами силами всей деревни, поселка облагородите площадь, где будете его устанавливать. Или это будет арт-объект, где каждый вобьет свой гвоздь, свое бревно, не знаю, там, свою заклепку, и каждый житель поселка будет чувствовать сопричастность, он вложил кусок себя в этот памятник, да, или большой арт-субботник, да, а результатом станет установка, то тогда все хорошо. Тогда социальные технологии будут применяться и будет изменение именно в качестве жизни людей, а не просто появится памятник. Понимаете, к чему клоню? На связи у нас? Да, Наталья Алексеевна. Наталья Алексеевна. Да, я поняла. Ага. Ну, у нас в этом проекте был сбор, сбор пожертвований от населения на 150 тысяч. Ну вот если вас сейчас, все равно, извините, вы у меня... общались, встречались, Ага. чай пили, были деревенские встречи, собрания, вы собирали какие-то материалы, фотографии, вы ходили по домам, записывали их истории, Да. вам теперь тоже есть что издать. Вот что деятельность в рамках проекта. Проект – это же процесс, это действие, вы чего-то делали, а не просто оплатили изготовление памятника. Да, понимаете, Наталья Алексеевна? Хорошо. Да? Я поняла. Ага. Делайте, Извините, нам можно успех. я уйду? Да. У меня нет. Что? У меня сейчас идет в честь 85-летия нашей первой главы Улуса, почетного гражданина Республики Саха. Можно я сейчас уйду? Конечно. Конечно. Наталья Алексеевна, большое спасибо. Я думаю, что мы продолжим совместную работу. Спасибо вам за участие. Будьте здоровы, спасибо. Вам спасибо. Ага, спасибо. Первая часть ярмарки, именно онлайн-выступлений, когда к нам арктические районы подключаются через онлайн-площадку, она завершается. И сейчас мы переходим как раз к интересной части ярмарки, когда к нам уже вот появился у нас стол рядом с нами, кресло, и у нас первый, как говорится, гость, спикер, это Ирина Алексеевна Бурцева. Пожалуйста, да, сюда. Там коллеги же смотрят. Да, еще председатель общественной организации по развитию социальной среды, Координационный совет общественных счастья, Жиганский национальный Венкийский район. Это являются победителями фонда президентских грантов. Был такой опыт привлечения денег на территории и успешной реализации его проекта. И как раз таки сегодня Ирина Алексеевна получила от нас номинацию «Один из лучших начинающих муниципальных ресурсных центров». И у нее есть проект, который мы хотим вместе с ней дальше продвигать на фонд президентских грантов, школа НТО. Очень хорошую оценку Ирина Алексеевна получила конкурсе грантов главы проекта муниципальных ресурсных. Но не хватило совсем там буквально несколько баллов для того, чтобы, как говорится,
получить этот грант. Ирина Алексеевна, вы сегодня представляете какой-то проект, да? Добрый день, участники итогового совещания. Ну, мы, общественная организация Синкен, приняли, мы реализовали несколько этих проектов. Региональный фестиваль молодежи Венкийский Аюта, где приняли участие других регионов. 6 районов приехали, 8 вузов районов нашего республики приняли участие. Кроме этого у нас был кочевой лагерь, тоже выиграли. И рыболовный фестиваль, который мы проводим через 2 года в районе. Да. Ну, издание книги тоже у нас много очень. Мы уже приняли участие в проекте и выиграли. Да. Ну, сегодняшний у нас проект называется «Школа НКО». Да. Эксперт, я думаю, желаю, чтобы поддержали наш проект, и мы выиграли вот этот конкурс. И мы так желаем. Так. Ну, школа НКО — поддержка социально ориентированной некоммерческой организации развития гражданских инициатив Жиганского района Опора Арктики. У нас в районе 14 некоммерческих организаций, из них 6 родовых общин, родовые общины малочисленных народов севера, да, и одна организация у нас религиозная. Ну, для них вот мы хотим организовать школу НКО, да. Ну, тут, если мы хотим вот консультативную, методическую работу провести и проводить мобильные выезды, места компактного проживания, фактическое нахождение наших организаций. И благодаря реализации проекта будут достигнуты следующие результаты. Да? Будут сняты риски по ликвидации некоммерческих организаций, родовых общин малочисленных народов, компактное проживание на нашей территории. Будет создана внутренняя, ну, в каждом поселении мы хотим создать, назначить куратор по вопросам НКО. И, да, мы хотим вот обмен опытом наших, Да, принять участие в семинаре, ну, вывозить наших работ за пределы республики. Обучение. И вот если мы у себя вот будем организовать школу НКО, например, мы хотим вас пригласить, да, чтобы нас учили, и других экспертов из Москвы, из Якутска, да, чтобы наши обучения прошли. Ну и будут созданы тоже некоммерческие организации. В этом году планируем одну коммерческую организацию создать. И наши географии у нас это, значит, все на 4 сельских поселения муниципальных образований, все они будут принимать участие. Ну, самые у нас проблемы сейчас, очень слабая у нас связь, интернет низкий, трафик. И высокие тарифы на авиабилеты. Если сюда приехать, например, 22 тысячи было одна сторона, да? Если субвенция будет 17-18 тысяч, поэтому нам нужны высокие авиабилеты. Но это социальный наш проект «Школа НКО Опора Арктики», который действительно станет опорой, стартовой точкой роста некоммерческих организаций и гражданских инициатив в нашем районе. Вот так вкратце. Ну, вы люди опытные, у вас уже столько побед, да, в конкурсах, это будет не первое. Опять-таки... У меня вот вопрос, да? Да, давайте. Например, вот у меня название проекта «Школа НКО. Поддержки социально ориентированных некоммерческих организаций развития гражданской инициативы Жиганского района Опора Арктики». Пойдет вот так? Или еще по-другому? Это название? Это название проекта.
Для названия это может быть очень даже много, потому что, в общем, вы тут уже и цели сложили. На самом деле название это название. Хорошо, если название в кавычках, оно какое-то, ну, оригинальное, какое-то самобытное, интересное. Ну вот, опора Арктики это и есть достаточно понятное, да, словосочетание. А к нему может быть просто придыть. Школа НКО, но вы же работаете для одного района пока, да? Да, ну, Соответственно, школа... Ну, когда вы будете излагать проект на бумаге, все равно, ну, понятно, что в жизни вы привлечете еще и соседей, потому что вы все равно общаетесь, и слава богу, да? Но как только вы начинаете класть на бумагу свой проект, то у вас будет целая логика рушиться. На бумаге пишите один район, и будет понятно. Можно посчитать количество НКО, сколько в вашем районе, сколько каких, да. А вы начнете писать, что наши соседние, тогда в аудитории нужно считать уже всех районов участников НКО и другие количества, результаты нужно по этим всем районам. Конечно, на бумаге делайте так, чтобы логика не разрушалась. Я пишу территория один район, в названии тогда пишу Жиганского района школа, да. Тогда я пишу в результатах, что у меня будет эти НКО окученные, обученные, их квалификация повышена. Все понятно сразу. Качество этих, качество жизни жителей моего района. Как только я это увеличу, надо про все районы писать, по всем провести аналитику до и после, опросить до и после. То есть для вот именно заявки проектной, а это не проект, это документ на бумаге, да, все-таки сразу ее точность и стройность будет разрушаться. А уже в жизни мы понимаем, что она вносит свои коррективы. Поэтому вот на бумаге советовал бы максимально все вот точно и конкретизировать. Да, ну и Ирина Алексеевна уже как бы имеет как бы устные договоренности с соседними муниципальными районами. Я думаю, что вот как раз таки вот эта идея, я думаю, что как перспектива дальнейшего может быть. Это может быть, там же есть раздел заявки критерий по мультипликативности и дальнейшее развитие, да? Что получив этот грантный пилот на открытие муниципального, вы планируете в будущем году открыть сетевой межмуниципальный ресурсный центр, который объединит там 4 муниципальных района, потому что они рядышком друг с другом находятся по такому территориальному признаку. И у вас уже более того, есть с ними предварительные договоренности, договоры о намерениях, и вы можете даже эти письма с ними договоренности или договоры о намерениях приложить. И будет понятно, что этот раздел вы тоже проработали очень серьезно. И что в вас соседние районы верят и ждут ваш приход на следующий год. Жалко, что в прошлом году у нас не состоялась поездка, у нас были даже тоже авиабилеты, слава богу, они были возвратные. Мы смогли как бы возвратить там деньги, но как такой поездки не оказалось. Вот сейчас мы тоже планировали в январе или в начале февраля съездить в Жиганский УЗ, но опять-таки с ограниченными мерами мы пока в такую поездку. Но очень хорошо, что вот как раз таки в Жиганском УЗе появляются, есть такие, не появляются, это сами коренные жители, люди, которые работают. Ирина Алексеевна работает в сфере культуры, и есть у нее такие ресурсные люди, которые как раз таки, они, когда Ирина Алексеевна уезжает, в этом году принимали участие в съезде, да, коренных, да, малочисленных народов Севера, ездила в Санкт-Петербург, нет, в Москву, ездила в Москву, представляла там, ну, в числе делегации Республики Саха-Якутия, вот, и мы понимаем, что вот как раз таки Ирина Алексеевна может стать той самой вот точкой опоры, почему изначально ставить на название опоры Арктики, чтобы вот как раз таки те самые родовые общины, вот, как Ирина они приходили. И здесь очень хороший есть ресурс в том, что у Ирины Алексеевны является руководителем управления, да, культуры. Как раз таки это сеть библиотек. Это сеть библиотек. О чем мы сегодня говорим? О том, что она может, мы об этом писали в проекте, то есть мы подсказывали, что это может быть в проект, как раз таки создать, может быть, сейчас даже не ресурсный центр, а может быть сейчас общественное пространство. Общественное пространство, центр добрососедства. Да, стать именно точкой такой притяжения. Коворкинг опять-таки. Коворкинг. Коворкинг-центр мы хотим организовать в своем. Куда могут прийти оленеводы, вы можете по наш проект, наверное, создать. Дети, молодежь, то есть стать такой вот точкой роста. А мы с нашей стороны, мы можем как единый ресурсный центр, который и плюс как вы у нас активно участвуете, у нас номинантов тем более, да, мы с нашей стороны можем оказать вам абсолютно точно и верно, я думаю, что письмо поддержки от нас будет, от нашего единого ресурсного центра, о том, что мы примем участие в
ваших мероприятий. Не состоится поездка, состоится онлайн-встреча, абсолютно бесплатно, как говорится, доступно и ясно. Надо сказать, что если У вас есть позиционировать ресурс. проект как вот межрайонный сетевой ресурсный центр, это, в общем, тоже круто. Это тоже ноу-хау, и тут есть дополнительный плюс, потому что мы сетевое взаимодействие тем самым наладим. Просто тогда и весь проект, да, нужно писать вот совсем иначе. Когда мы нарочно делаем не в каждом районе по ресурсному центру, ведь почему-то, да, а в проекте логика железобетонная должна быть и стерильная, то тогда этот принцип именно сетевого взаимодействия, сетевого развития, взаимного обучения друг друга на опыте друг друга. Вот у нас есть здесь 14, там 10, тут 10. Кто-то один президентский грант получил, и мы все 40 НКОшек учимся на его примере и отчет даем все вместе, и тем самым повышаем компетенции каждого из НКОшек, каждого из этих 4 районов. Я только за то, что если выбираем одну концепцию, то весь проект должен топить за то, что вот он должен быть здесь, единый свой, потому что если межрайонное, то нужно понимать, почему межрайонное, а не в каждом по своему, и уже топить в эту концепцию. Да? В проектной заявке должна вот это быть железобетонная стерильная логика, да? Тогда будет все понятно. Вот. И опять-таки, чтобы была в проектной заявке какое-то обоснование значимости, обратная связь от этих НКО, чтобы мы могли в заявке указать, что действительно им необходим ресурсный центр. Потому что вы можете его создать, а НКОшкам вы вообще не нужны, потому что они выходят через интернет в единый ресурсный центр и смотрят их вебинары и проходят онлайн-консультации по видео в WhatsApp. И тогда вы им зачем? Не зачем. Вы скажете, хотим коворкинг, а они скажут, а нам некогда собираться, нам это не нужно, мы собираемся вон у себя дома. Да, или на лужайке летом. Ну, в общем, вот эта обратная связь, что есть запрос целевой аудитории, об этом тоже нужно написать, и нужно как-то косвенно подтвердить. Вы попросили, у вас есть опросник, вот результаты, вот что говорят, вот изъявили желание. Вот если бы вы были, то вот что бы было. Опросили 4 района НКОшек, они все изъявили мне в личной беседе по телефону, что им очень нужно, и они бы приезжали и собирались, и у них нет интернета, а у нас в коворкинг библиотеке будет, поэтому они все к нам приедут. И вот 4 письма районных ведомства, да, которые отвечают за развитие НКО. Подтверждение этой информации. Потому что это тоже важно, чтобы не причинять им добро, да, а чтобы от них шел условный социальный запрос. И про экспертов из других регионов на самом деле надо качать онлайн этот формат, и это будет для всех диковина. Представьте, ну, телемост, это вообще очень фактурно. Конечно, если к нам приехал Иван Иванович Дорогой, это тоже круто, и все соберутся в коворкинге, чтобы пообщаться с таким экспертом. Но можно хоть еженедельно у людей времени столько нет, но ежемесячно устраивать такой вот телемост с Москвой, с Питером. Если будет коворкинг и будет им интернет, значит точно, то устраивать вот такую ежемесячную посиделку с телемостом, с экспертами с разных регионов страны тоже будет круто. Потому что жители 4 районов почувствуют, что они интересны не только своему району, не только Якутии, но вот какие, да, из Москвы, из Питера люди готовы помогать, консультировать. Это могут быть и вебинары, когда мы слушаем и вопросы задаем. Это могут быть воркшопы, да, надо переводить с русского на русский, но вот какие-то мастерские онлайн, да, когда мы работаем в группах или персонально, и все это онлайн получается. Это могут быть консультации публичные, как сейчас ярмарка проходит. То есть коворкинг и онлайн-формат, они, конечно, много чего дадут. И обязательно возить экспертов, учитывая, что так дорого с дорогой. Ну вот как-то так. Хорошо, спасибо, Ирина. Спасибо вам большое. Больше слушаем, я благодарю ресурсный центр. Да. И особенно Надежду Моисеевну. Почти каждую неделю с ними работаем. Это район, который курирую я. Сегодня мы говорили про Вам кураторов. повезло друг с другом. Вот, нам вернулись коллеги. Я думал, что вы нас... Екатерина Васильевна к нам вернулась. Так, следующий у нас спикер. Это наш уже друг, коллега, садовников Еремей. Еремей, пожалуйста, вас просим сюда. И у Еремея мы услышали с утра, да, для тех, кто только подключился, мы говорим о том, что Еремей является председателем Ассоциации коренных малочисленных народов Севера, Экден-Исмомского улуса. Уникальные, интересные идеи, проекты вообще большого такого масштаба. И мы сейчас хотим на ярмарке проектов живо обсудить и что-то
Здравствуйте. Какой у вас модный блокнот? У меня есть два проекта. Один проект молодежный лагерь по тропам предков. И второй проект — это традиции и культуры родовых общин лохотистайского наследия. Давай начнем, как я начинал. Я здесь слышал, которые передо мной выступали, да, и какие они. Я им хочу сказать, да, значит, надо начинать с пустого места. Нельзя говорить, что денег нет, нам никто не помогает. Это специально нам тоже жизненный барьер, нам это специально так делать, что меня этот барьер пробили, пошли. Я тоже начинал с пустого места. Всегда вот посмотрел на мои бабушки, они что-то делали. И в один вечер идея пришла и стали им говорить: давай пошли в Якутск. Вот это все посмотрим. И как мы пойдем? Денег нет. Да вот всех своим проездом пойдем. И здесь вот пришли, мы своими выставками, своими вот, выступлениями, и здесь показали. И здесь вот вообще вот, они стали, вот эти бабушки, свои внукам приехали. И они стали вот здесь героями дня. И вот эти именно сознания, вот, внуки сразу ставили вот, сознание уже. Сейчас уже подключаются другие, вот, которые создают сейчас союз общин, они тоже говорят: давайте что-то сделаем. И я им сказал: давайте вот тоже вот в этом году, вот, где-то в декабре, давайте сделаем в конце года именно традиции и культуру. Мы давай покажем, как мы вот сохранили вот ту культуру, и как сейчас мы работаем, и вот здесь тоже покажем, и вот именно давайте вот это. Вот и вот это сейчас тоже вот с этим тоже работаем. И в 2019 году я первый американский грант выиграл 100 тысяч на вот этот проект, который нам предков. И мы тоже с бабушкой вот, пошли по стойбище оленеводов своих, и там провели весь лето. И сейчас уже молодежь, которые там были, наши дети уже говорят, сознание тоже остался, сознание как бы уже фотографируют. Они уже вот это хотят уже, когда летом уже надо что-то, давай твой свой проект сделай, говорят уже, это так говорят. Вот поэтому да, надо свой проект реализовать, надо не сидеть, а свои идеи надо выдвигать как-то и показывать всем, вот, показывать надо. И вот мой проект еще в 2020 году здесь фестиваль танец круговых танцев «Геди» сделали. Мне вот эти идеи поддержали именно Минартики и культуры Дружбы народов Кулаковского. Они вот вместе вот сделали проект круговых танцев. Мы думали, эвенский танец круговых сделали. Но, к удивлению, там пришли из других районов, тоже на свои деньги пришли, и долганы пришли, и эвенки, и чекотки пришли. И вот здесь они показывали, это тоже будет урок был. И в этом году меня вот пригласили здесь и вот, наградили вот в рамках лучший проект года. И сейчас вот в этом году тоже участвовал в президентском гранте. В прошлом году участвовал, но так уж было, я не там, как бы, все равно своими средствами свой проект там реализовал. Тоже прошлый весь лет это
с ребятами. И вот этому году хочу сделать молодежный, да, лагерь. Там они тоже вот вникли в эту атмосферу. И отсюда хочу вот из города вот экспертов, два или экспертов туда, чтобы они вот это зафиксировали, да, и вот это остался как бы в истории. Ну, да, в истории. Но этот проект где-то будет на 500 или 600. В основном это будет финансирование ГСМ и вот оплата вот людей на проездные. А остальные мы сами как бы будем вести туда на свои средства. Я как бы уже как бы жизненный опыт взял, как реализовать с другими. Сейчас уже мне звонят в других районах, и уже работаю конкретно уже в Министерстве Арктики, работаю. И вот Министерство культуры, вот, Дом культуры тоже плотно работает. И вот они тоже помогают, давайте реализовать свои идеи. Вот так идея приходит, и вот уже сама вот как бы реализовывается. Вот так. Сама собой, да не сама собой. Да. Все дело в таких волшебных Еремеях и ваших коллегах из других районов. Но мы предварительно с Еремеем, конечно, уже общались, и про два эти проекта понятно. И как раз в контексте, да, вашей ситуации, что в вашем поселении плохо с интернетом и плохо с полноценным офисом Сбербанка, которого нет, а менеджеры тоже не открывают отдельный счет, да, бизнес, вот этот клиент. Поэтому есть сложности просто с введением гранта, фонда президентских грантов, потому что сложно отправлять платежки, сложно открывать спецсчет и сложно потом отчитываться. И учитывая как раз, что вот у Еремея аудитория этого лагеря – это подростки и молодежь, как раз этот проект и хорошо укладывается в концепцию конкурса Росмолодежи. Вот. И как только он будет объявлен, я думаю, что коллеги посодействуют, и мы подключимся, чтобы, ну, так сказать, помочь вам сформулировать, да, и оформить эту заявку. Потому что это в чистом виде возможности саморазвития через традиционные ремесла. Вот. И интересная концепция, что я имею не только про то, что нужно популяризировать и сохранять в людях, а о том, что и на фестивале вот этого кругового танца, и на выезд Еремей вот придумал пригласить экспертов из научного сообщества, которые это опишут и зафиксируют, ну, уже, так сказать, в какой-то научной литературе, как факт культурного наследия. И это, конечно, важно как и отрасли в целом, да, культуры региона, но и участникам процесса будет очень круто, потому что они почувствуют сами себя экспонатами, как в песне группы Ленинград. Вот. Поэтому с Богом, мы с вами, на связи, и будем надеяться, что в этом году ваш лагерь пройдет не меньшим фурором, но на следующем уровне. Круто. Спасибо вам. Спасибо вам. Есть, Надежда Моисеевна, у нас еще? У нас отдельно уже будет скорее, потому что у нас как раз-таки наш гость первой части мероприятия Иван Иванович Атласов, глава Майорского национального наследия. Он, конечно, должен успеть за время пребывания в городе Якутске. Это вся вот арктическая, как бы говорится, территория так делает. Он как раз-таки успеет к нам прибежать и рассказать, и проконсультироваться, да, про свои, как продвигать и развивать проекты. И мы сейчас завершаем нашу онлайн-трансляцию. А Екатерина Васильевна с нами или нет? По-моему, отключились. По зову сердца с нами или нет, верхоянцы? Мы можем спросить или они у отключили аудитории. только звук и видео? Мы можем спросить у нашей аудитории, может быть, у вас сейчас возникли вопросы. Да, в чате что-то написано. Есть вопросы. Может быть, кто-то хочет сейчас спросить вопросы, про тот проект, который вы сейчас готовите на конкурс. Да, а если Екатерина Васильевна на связи, то махните рукой, Екатерина Васильевна.
случилось. По зову сердца хотел вам еще кое-что сказать теплое. Нет? Нет, вопросов нет. Все. Ну, в таком случае мы завершаем. Для тех, Вопросов кому нет, нужно, мы на связи. вопросов нет. Спасибо Но, вам большое, да. коллеги. Вы крутые, это очень интересно, все, что вы делаете. Спасибо. Спасибо.